Здравствуйте. В эфире снова Алексей Шишов. На сегодняшний день опять 16 января 2017 года. Есть еще одна темка, которую я хочу осветить в средствах массовой информации. Посвящена она разжиганию камина. Камин кирпичный, собран печником из Приозерска. Печник молодец, печник обучался. Печник, в общем, мастер, положено все ровненько, красиво и конструктивно. Я, инженер-термодинамик, человек с высшим техническим образованием, и с точки зрения термодинамики в первом приближении понимаю, чего там должно происходить. И вот здесь все происходит правильно. То есть этот камин собран этим летом, точнее не этим, а уже прошлым на сегодняшний день, то есть летом 2016 года. До этого здесь был кассетный камин с гипролком. Он был красивый, слов нет, но причем он был производительности чудовищной, то есть когда он работал, он прогревал дом махом, но стоило горению закончиться, и инерции не было никакой, он остывал, и следом остывал дом. Поэтому вот этим летом было принято решение, прошедшим летом было принято решение камин кассетный разобрать и собрать кирпичный. Был привлечен печник. Печник его собрал. Работает вообще реально отменно. Специфика работы есть некоторая, то есть конвекционный теплообмен в доме ухудшился, потому что, в принципе, температура поверхности ниже, чем у кассеты, соответственно, конвекция меньше. Но при этом в 25-20 градусов мороза 2-3 топки в день. В топку я закладываю, грубо, вот поленьев сколько помещается на одной руке. То есть от 9 до 12, в зависимости от того, как наколоты. И их хватает на сутки. В то время как в кассетном камине в ту же самую температуру топить приходилось практически непрерывно. И условно до 12 ночи, а в принципе желательно в 7 утра было встать и снова его затопить. Но все бы ничего, все было бы хорошо, если бы я не купил сырые дрова. То есть так называемые дрова естественной влажности. Отличные, полетированные, удобные для перевозки, для хранения, для складирования, но естественной влажности. То есть это береза, спиленная, распиленная и наколотая. Ребята, она реально в топке шипит. Вот, в принципе, в 2 словах предисловия. Сейчас мы начнем его зажигать. Паузу, пожалуйста. Итак, для того, чтобы его растопить, я открываю оба хода. И зимний рабочий, этот я потом, если кому-то станет интересно, скажу, и летний. Летний открываю, единственное, чтобы пока дрова будут разгораться, чтобы не задымить помещение. Открываю поддув нижний, открываю поддув на створках двери. Двери открываю, тяга на лицо. Немножко почистим холостник, собьем пепел из предыдущих топок и начинаем выкладывать дрова. Для сырых дров это очень важно. То есть я выбрал часть дров, колотых из середины полена, из середины спила, чтобы наиболее плотно их уложить. То есть я кладу 5 штучек в первый ряд, плотненько кладу. Плотненько кладу. Крайне можно подпереть любым кругом. И выкладываю второй ряд не менее плотненько. Покажи потом, как это выглядит. Да, я подвинусь, конечно же, покажу. И выкладываю второй ряд не менее плотненько из дров, которые в сечении прямоугольные. Нет, вот это мы перевернем, потому что, поверьте мне, разгораться они будут полчаса. Это будет медленно, печально, нудно и некрасиво. Но где-то вот такую закладочку мы сделаем. Наташа, покажи пока закладочку, а я пошел за розжигом. В качестве розжига
Я в кадре? Да. Я использую на сегодняшний день паяльную лампу стыдобища. Но всеми традиционными видами розжига Говори чуть громче, за паяльной лампой плохо слышно. всеми традиционными видами розжига справиться с сырыми поленьями невозможно. То есть они настолько сырые, что если видео передаст, то после того, как что-то вот здесь внизу займется, я поднесу камеру, и вы услышите шипение. Ну, в общем, первый этап осуществлен. Сейчас прошу поставить на паузу. По мере того, как возгорание начнется, мы продолжим запись. Спасибо. Ну, вот, паяльную лампу я убрал. Смешно, да? То есть запуск камина с паяльной лампой. Как, блин, танковый дизель в мороз. Но, тем не менее, паяльная лампа работала около 8 минут. Снял я ее даже не потому, что был уверен, что камин разгорелся, а только потому, что в процессе работы газ испаряется, баллон остывает, и эффективность работы лампы снижается. Я ее убрал, закрыл дверцы, оставив вот этот вот поддув полностью открытым. И там есть ядро, там есть огонь. Соответственно, теперь будем ждать, пока вот это все продолжит разгораться. Перед тем, как я закрыл дверцы, ну, сейчас я не буду открывать, потому что есть надежда, что разгорится без дополнительных усилий. Но перед тем, как снять паяльную лампу, я реально слышал шипение воды на дровах. Пока спасибо. Пауза, пожалуйста. К сожалению, ядра нет. Камин не топится. Продолжаем издевательство над камином посредством паяльной лампы. Баллончик остывший я подогрел от крана горячей воды. Возвращаем. Источник огня вместо возгорания. Ну и, пожалуйста, пауза. Вот такое вот, ребята, издевательство над камином. Паяльная лампа работает уже следующие минут 5. Ядра пока что нет. Дверцу закрывать не буду торопиться. Баллон потихоньку остывает, интенсивность горения лампы уменьшается. Ждем еще минуту. Я успел за это время покурить сходить. Ну, вообще-то, что-то похожее на ядро есть. Давайте попробуем создать естественную тягу. Но по ощущениям интенсивность горения увеличивается. Пожалуйста, паузу. Через 5 минут вернемся. Ну что, ребята, прошло полчаса с момента попытки затопить камин. Из получаса почти 20 минут работала паяльная лампа. Сейчас вот здесь видно горение. Горение неустойчивое. То есть остается только постом молитвы его поддерживать. Но мне кажется, что процесс должен пойти, динамика должна быть. Вот в камеру наверняка не слышно, но вот даже при закрытых дверцах мне здесь слышно, как те поленья, которые лежат чуть дальше от ядра, шипят. То есть естественная влажность совершенно неестественная. То есть влажность дров близка, походу, к 100%. Ну, наверное, 50 правильно так называть. То есть 50% там волокон древесины, 50% воды. Сейчас еще раз уйдем на паузу. Включимся минут через 10. В зависимости от того, какой характер примет процесс. Начнется ли начнет ли он разгораться или начнет затухать. Спасибо, пока.
сейчас Ну что, друзья мои, будут небольшие помехи, потому что прошло еще снимать видео 20 минут. у камина. Камин горит. Вот. Снимаем видео, ну поэтому Следующие действия, то есть немножко будет. дрова сохнут, Ну, да ладно. всего лишь 50 минут прошло, Если вы хотите камин видео, растоплен. приходите на Следующие наши действия. канал «Интересно». Рассказываем там. Мы закроем Итак, мы с вами первым делом летний ход. Оставим только зимний, когда все газы идут через все емкости, через все ходы камина. Если после этого камин не погаснет, то начнем закрывать поддув. Сперва на дверцах, потом внизу на зольнике. Полностью закрытые поддувы все равно обеспечивают горение, только более медленное, с наиболее эффективной отдачей. Спасибо, всего доброго.